У Дніпропетровську переселенцям роздають квитки на роботу. Що мають на увазі організатори? Дізнаємося вже прямо зараз, а допоможуть нам у цьому наші гості. Давайте знайомитись! Павл Павлова Ольга, представник проєкту Білет на роботу та практикуючий психолог, Дроздова Єлизавета, юрист проєкту та Вінниченко Роман, представник молодіжного центру Дніпропетровщини. Мої вітання! Приємно бачити вас у нашій студії. Така дуже цікава тема, необхідна, я б так сказала. І в мене перше питання до вас, Романе, як взагалі виникла ідея та у чому вона полягає? Ну, собственно говоря, проект Билет на работу берет свое начало в городе Киеве. Он стал результатом определенного пилотного проекта, который был нацелен на то, чтобы выявить, какие есть проблемы у внутренне перемещенных лиц, и актуальность каких проблем соблюда... ну, наблюдается какая динамика в этом всем. И этот пилот показал, что самые большие проблемы у представителей категории ВПЛ в том, что они не могут устроиться на работу. По результатам этого пилота было принято решение запускать такой проект, который уже называется «Билет на работу», целью которого является повысить конкурентоспособность каждого из участников проекта на рынке труда в условиях определенного региона, города, области. То есть это немножко история. Инициировал этот проект фонд «Я верю в Украину» и... Далее в развитии этого проекта положен план открыть такие социальные центры и З целями же проекта. ще по Україні до конца цього року, якщо шість до кінця 2017 года року, е, охватить всю Україну, де є подобная проблеми. Проєкт розрахований саме на переселенців, правильно я розумію? Верно. І як наразі, я знаю, що вже відбулася перша зустріч. Так, розкажіть, як можна було долучитися, та чи можна ще долучатися до проекту? Смотрите, немножечко из структуры проекта. Проект состоит из трех волн. Одна волна включает в себя комплекс услуг по юридической помощи, психологической адаптации и блоку саморазвития. То есть эти три направления дублируют сами себя в каждой волне. Набор участников первой волны у нас уже закончен, у нас уже произошла встреча с этими участниками. Попасть в качестве участника на этот проект можно было несколькими путями. Mm -hmm. Первый – это позвонить на горячую линию, которая у нас функционирует по всей Украине, и записаться в региональное представительство своей области. Второй – это пройти онлайн-регистрацию на сайте переселенец.ком. И Таким образом попасть к нашему оригинальному менеджеру, который связывается с каждым из потенциальных участников и подтверждает участие. Ну и непосредственно связаться с менеджером, номер телефона, который есть в общем доступе, который у себя фиксирует всех желающих и приглашает всех на вступительную вводную встречу. Были ли какие-то критерии для людей, которые прагнули попасть в этот проект? Самым главным критерием... Можно отметить следующее: это наличие документа, который подтверждает статус ВПЛ, ну и непосредственно желание человека бороться с вот этой вот проблемой, отсутствие там конкурентоспособности или каких-то специфик на рынке труда области ну или региона. То, кто из мы проводилась такая субиспив да так я понимаю, никаких там тестовых заданий, ничего такого выполнять не потрібно. Нет, такого у нас не было. Если человек заявил желание, то он априори готов участвовать в проекте. Если он готов, то собственно для таких людей и создан этот проект. Пані Ольга, расскажите, чем саме вы занимаетесь у проекте? Я, так разумеется, психологичный напрямок, один из а, Да, Я занимаюсь психологической адаптацией. Моя работа разделена на этапы. Первым достаточно важным этапом это будет диагностика внутреннего состояния участников проекта, которая поможет мне обратить внимание и свое направление на запрос участников. Следующими этапами это будут непосредственно тренинговые и групповые работы, которые будут направлены на преодоление стресса, на коучинг, то есть направленность на работу, на профессиональное становление. И, конечно же, при необходимости это будут индивидуальные консультирования, то есть участники могут ко мне обратиться для того, чтобы я один на один смогла поговорить о их проблемах. У якому наразі стані знаходяться переселенці та учасники? Я ж певна, ви вже проводили якісь півбесіди, також перед тим, як брати їх на участі в проєкті. У нас були знайомства з учасниками, але найголовніша робота ще буде впереді. Тобто, будуть якраз раз такі діагності їхні Угу. Дякую вам, пані Ольга. Пані Елизавета, розкажіть про свій юридичний напрямок, які лекції ви будете читати та наскільки взагалі даний проєкт має юридичну силу. Взагалі-то, в принципі, хочеться почати з того, що я буду давати юридичні консультації також со своєю со своїм колегою по роботі. Для чого вообще ми зашли в этот проект? В принципі, это самый главный такой основной вопрос, да? Во-первых, я хочу сказать, это в первую очередь нам действительно интересно. Во-вторых, это наш опыт, это новая практика для нас, это повышение нашего профессионализма. Но, конечно же, в третьих, мы действительно от всей души хотим помочь людям, которые в принципе остались ни с чем. И вообще вот в ходе этого проекта мы разработали ряд мастер-классов. Какие темы будут, мы будем, о каких темах будем рассказывать? Во-первых, мы детально проговорим о статусе переселенцев. Мы будем говорить о правах, о обязанностях переселенцев. Также мы поговорим непосредственно о помощи от государства, то есть условия получения этой помощи, размер получения. Также очень сейчас актуально мы обсудим... И постараемся решить все проблемы, связанные с недвижимостью. То есть, в принципе, это актуально, потому что ну, мы все понимаем, да, что недвижимость осталась в зоне АТО. И ее нужно как-то переоформлять, может быть, как-то продать. Также будут, мы будем раскрывать программы, которые дают возможность людям находить непосредственно жилье. То есть здесь, в Днепропетровске, в Днепропетровской области. Ну и, конечно же, мы будем трудоустраивать. То есть мы будем э, говорить о проблеме трудоустройства людей из э, зоны АТО. В принципе, как вы видите, объем достаточно таки большой. Но самое главное, на чем я хочу акцентировать внимание, я и мой коллега, мы будем про проводить э, такие э, как бы мастер-классы непосредственно уже лично, то есть к нам консультации юридические. это индивидуальный да, будем, кожных, Конечно, вот так. к нам могут обращаться люди с абсолютно разными проблемами, даже если они не будут относиться к тем темам, которые мы будем рассказывать, о которых мы будем говорить. То есть если у человека есть проблема, мы максимально постараемся решить эту проблему. В принципе, это сейчас очень актуально, потому что юридическая помощь сейчас, ну, вы сами понимаете, она не безоплатная. Но в нашем проекте мы будем делать ее на безоплатной основе, mm -hmm. то есть каждый из участников проекта сможет э, решить свою проблему путем обращения именно к, юридич... к юристам, к, к... к профессионалам. Профессионал, да. так. Дякую, пані Єлизавета. Романе, дійсно багато планів. Скільки взагалі часу планується відвести на цей проект? На перший так етап, прав mm. чи правильно я зрозуміла, що у майбутньому будуть ще етапи, коли можна буде також подавати свої заявки? Так. Да, верно. Напоминаю, в структуре проекта у нас три таких uh -huh. этапа, три таких волны. Uh -huh. Длительность каждой волны в среднем 5 недель. Uh -huh. Ну и, соответственно, у нас вот стартовала встреча, стартовало вот это вот движение лиц категории ВПЛ к нам. Мы с ними уже начали работать. И следующая волна у нас стартует через 5 недель. Uh -huh. Во время вот этих 5 недель люди, желающие участвовать в следующих волнах, у нас проходят регистрацию теми путями, о которых мы говорили. Ілі ми їх фіксуємо і накануні збору нової встречі водне. Ми з усіма зв'язуємося, приглашаємо, ну і заглусовуємо дату. Чи є наразі план професій, які можна буде познайомитися, навчитися цим професіям саме на ваших курсах? Смотрите, основной и, как мне кажется, очень главной особенностью или даже спецификой проекта в нашем регионе является адаптивность. Что я подразумеваю, когда говорю адаптивность? То, что мы анализируем группу, с которой мы работаем. Мы определяем, какие есть потребности у этой группы, в каких сферах они бы хотели работать. И это все мы еще подкрепляем тестом профориентационным долгим крутым классным итальянским тест который показывает на те или иные способности которые есть у человека а также предлагает ряд альтернатив альтернативных областей, в которых человек может себя проявить. И, возможно, он даже не догадывался об этом, а мы вот так вот с лица подскажем. После этого мы формируем группки по интересам, исходя из результатов теста и из желания каждого из участников. И под каждую группу мы расписываем программу. Но кроме этого, у нас также есть несколько специальностей, по которым у нас уже подготовлены э, модули обучения, э, среди которых есть очень популярный менеджер продаж, э, HR менеджер, э, а также э, консультант и фитнес-тренер. Mm -hmm. Кто будет проводить эти навчания? какие специалисты? Э, да, э, мы приглашаем к участию в этом проекте партнеров, различные торговые сети, которые предоставляют спикера, которые предоставляют объем обучения и уже группу, которая заинтересована в этом, они обучают уже специализированно, направленно и по итогу они от себя лучших принимают на работу. Кроме этого, от себя они делают рекомендательное письмо или вот такой вот сертификат о прохождении их курсов, ну, забрендированный, соответственно. И это тоже используется как рекомендация для трудоустройства каждого из них. Но я хотел бы сделать акцент на том, что целью проекта не является трудоустроить каждого из обратившихся. Целью проекта есть повысить уровень конкурентоспособности на рынке труда. Це дуже важливо, нові навики, так, навчитися тому, чому, мабуть, ти ще не вчився, не знав раніше. Так. Так. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, чи взагалі наразі переселенцям буде важко адаптуватися до роботи саме у Дніпропетровську? Все залежить тільки від індивідуальності чоловіка на самом деле. його гибкості. гибкости. Вот здесь будет вступать моя работа для того, чтобы человек более быстро адаптировался к новым условиям, к новому общению с людьми, к работе. Наскільки наразі роботодавцю Дніпропетровську готові зустрічати переселенців? Саме з, ну, психологічного точку. Смотря в каком состоянии находится на данный момент человек, потому да? что Стресс на данный момент очень может влиять на качество жизни человека. Поэтому если человек достаточно тревожен, не уверен в себе, то, конечно же, это будет очень сильно отображаться на его работе. На него будут смотреть и делать выводы. Поэтому есть психологический блок, который будет убирать все эти моменты. Це саме ті тренінги, які будете да. ви проводити на курсі да. своєму пане Романе, скажіть, будь ласка, ще мене дуже цікавить, який вік учасників вашого вашої програми? Чи можуть це бути так і молодь, так і більш зрілі люди? Да, спасибо за вопрос. Как я уже сказал, особенностью и спецификой этого проекта у нас в городе, в области является его адаптивность. Следовательно, это распространяется и на возраст. То есть мы принимаем для участия заявки от людей от 18 лет и до, по сути, предела не существует. А у нас разделены возрастные категории, дабы никого не дискриминировать. Последняя категория, самая высшая, да, это 50+, назовем ее вот так вот. А Возможно, будут возникать вопросы из серии, кто же готов трудоустраивать людей уже предпенсионного возраста mm -hmm. да, или там людей без какого-либо опыта работы. Вот наша задача сформировать вот эту вот площадку, саккумулировать на себе людей, которые готовы, и подготовить, с одной стороны, работодателей к тому, что есть вот такая вот категория людей, и что, ну, как правильно с ними работать. Потому что у нас есть психологи, которые сформируют непосредственно платформу, там ряд функций, ряд инструментов которые позволят работать работодателям с нашими участниками. Кроме этого, у нас также есть такая вещь, как тренинги по самозанятости, или как открыть собственное дело. То есть начинать никогда не поздно, это что касается людей, скажем так, более высокой возрастной планки, ну и для людей более молодого поколения, назовем это так, это также будет интересно, причем у нас спикеры достаточно интересные, практикующие бизнесмены, предприниматели, которые ну, из достижений, да, в свои 23, сменили 23 рабочих места, причем по собственному желанию, причем там послужный список очень большой, поэтому будет интересно, будет интересно всем, программа рассчитана на всех, с особенностями под каждую категорию возраста. Uh -huh. дякую а вы насчет интересное то капитания? Как же выглядит этот самый баженный квиток на работу, так? Как называется самый проект? Uh, смотрите, у нас uh, самым главным результатом это будет uh, горящие глаза каждого из участников и uh, уверенность в себе того, uh, в том, что uh, можно пойти и устроиться куда он захочет и туда, куда есть предрасположенность. То есть билет на работу не имеет никакого материального характера. Это, скажем так, один из определенных механизмов в голове у каждого из участников, который включается по окончанию проекта такой вот большими буквами билет на работу пфу, и он идет и устраивается. Я вызываю это. Само с юридичного точки точки зрения, чтобы было как есть вагомый сенс у себя. Конечно, естественно, потому что люди приходят со своими проблемами, а мы их поможем их решить. Они приходят с проблемой, а мы им даем уже вот готовое решение. Это самая, сама суть нашей работы, именно юридической части. А як, у кого зараз більше? Молодь, це чи все ж таки люди більш зрілого віку звертаються? От ми по результатам на сьогодні да, проаналізували всі поступивши к нам анкети. І статистика показала, що більше 65% це категорія людей від 30 до 39 років. Якщо я не ошибаюсь, людей, сама Маленькая доля людей – это 50+, которые к нам обращаются. А, ну и конкретно, что касается молодежи, их у нас нечто меньше, если я не ошибаюсь, около 25-30%. Это возраст от 18, соответственно, до 29 лет. Где можно найти информацию про вас, возможно, сайты, социальные мережи, график, где можно будет шукать? Смотрите, у нас, скажем так, есть большая социальная инфраструктура под анонсирование этого всего. Есть сайты, которые называются Переселенец. Uh -huh. Есть также группы в соцсетях, которые называются Билет на работу. Если хотите узнать о наших группах, то Билет на работу .днепропетровск. Что в Фейсбуке, что в ВКонтакте они есть. Кроме этого... У нас работает такая вещь, как информационная поддержка в виде флаеров и так далее и тому подобное. То есть встретить информацию о нас можно. Ресурсы скажем, от себя я все предоставил. Если хотите, могу еще продиктовать номер телефона нашего регионального менеджера, который будет аккумулировать на себе всех участников. 0,50 45-15-3.0. Можна... її Юлія Юлія можна дзвонити звертатися та приймати участь у такому дуже потрібному соціальному проєкті наразі для нашого міста. Я знаю, що Роман вище є представником молодіжного центру Дніпропетровщини. Саме у якому форматі долучився молодіжний центр до цього проєкту? В контексте этого проекта молодежный центр Днепропетровщина является площадкой, которая собирает на себе все ресурсы, с одной стороны участников, с другой стороны спикеров, тренеров, людей, которые ведут семинары, специалистов, и объединяет это все в собственном помещении. Напоминаю, что помещение молодежного центра находится по адресу Лазаряна 2, ДК студентов ГИИТа, третий этаж самые там будут проходить и все занятия, так? Я да, разумею. большинство занятий, большинство э, тренингов и курсов, которые у нас есть в расписании, они проходят непосредственно там. Но также вспоминаем о том, что мы привлекаем еще наших партнеров и коллег из вне, назовем это так, э, которые ведут э, свои курсы, тренинги на своей базе. Э, ну, если интересно, то длительность этих курсов может занимать от двух до четырех недель. Ну, это, если интересно. Угу. Дякую вам за участь у нашій програмі. На останок, будь ласка, ваше звернення до глядачів, ваша корисна порада та чому ви взагалі вирішили займатися таким нелегким ділом? Адже все таке волонтерство це важко, але потрібно. Пані Ольга, почнемо з вас. Мой совет буде таков: это обращать внимание на окружающих, это помогать им обращать на внутреннее состояние. И, конечно же, кто-то будет обращать на внутреннее состояние ваше. То есть такое непростое, но очень важное взаимодействие. Почему я пришла сюда? Потому что это потому что это также опыт, это духовное развитие, это помощь, прежде всего помощь. Дякую, пан Романов. Ну, наверное, хотелось бы сказать о том, что Украина начинается с тебя. Вот именно вот эта фраза «сознание диктует мне». И, наверное, все-таки высокая доля того, что социальное сознание мое не дает мне спокойно жить без подобной деятельности. То есть есть проблема, она нуждается в решении. Ну, и эгоизм внутри меня говорит, кто, если не ты, решит это все. Вот. И мы собираем таких людей, аккумулируем, и по выходу мы получаем вот такие вот проекты, которые помогают решать реальные проблемы реальным людям. Дякую, Пайна Роман. Паня Ильзавета. Я считаю, что если ты хочешь стать успешным человеком, то ты обязательно должен заниматься волонтерской работой. И вообще в целом всему проекту я бы хотела пожелать результативности. Вот действительно хочется всем участникам проекта, те, кто пришел за результатом, добиться его. То есть тот, кто хочет получить работу. Он получит ее. Нужно просто верить в свои силы и быть чуточку целеустремленным. Дякую вам за участь ще раз. Я нагадую, що у нас у студії була Павлова Ольга, представник проєкту Білет на роботу та практикуючий психолог Дроздова Єлизавета, юрист проєкту, та Вінниченко Роман, представник молодіжного центру Дніпропетровщини. А говорили ми про дуже цікавий та корисний проект як білет на роботу для переселенців. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз розкажемо дуже цікаві історії та поради про ваших найкращих друзів. собак. Тож не перемикайте цікаві факты прямо зараз. Добрый день, дорогие телезрители!